В общем, вот моя ласточка. Стропончик 9,9. Обкаточная. Масло с бензином-то. Короче, без трансовых колес делать нечего, господа. Советую всем. И поджопники вот эти. Накладки на банки. И что-нибудь придумайте, как бак закрепить покруче. Если вдвоем идете, чтобы пассажиру на носу было поудобней. Сейчас с колесами оттуда вытягивал лодку. Запыхался, блин. Короче, тема вообще. 39 идет. Я думаю, углом дифферента поиграться. Может, какой-нибудь брусочек померить, короче, все нужно. И будет вообще мое почтение идти, наверное, 42-45. Я думаю, можно выжить с этого комплекта. Еще раз, Адмирал 3.35. Слань киль надувной. Тарпон 9.9 OTH. Он же Sia Pro, он же копия Ямахи. Винт вот такой. 11 шаг, наверное, да, это я считаю. Вот. Все хорошо. Показался прекрасный мотор.